опушке леса старый дуб стоит, а под этим дубом партизан лежит. Он лежит и не дышит, он как будто спит. Золотые кудри ветер шевелит. Мать его стоит, слезы утирает, сыну говорит: я тебя кормила, я не берегла, а теперь могила будет здесь твоя. Командир стоял, из земли старушку взял, он приподнял. Ты не плачь, родная, пал он как герой, защищая землю, родину собой, защищая землю, родину.